не хочет она держать зависть. Вот там кабачки. Вот это голубика. Один кустик только немного ягод завязал. А второй почему-то ни одной не дал завязи. И вот там еще кабачки. Один, смотрю, загнулся. Повис маленький. Это, наверное, отгнивает. Но я сюда не залезу пока. Потом муж будет снимать побольше кабачок. Надо его будет откинуть. Я сегодня шиферный лист вот этот раздавила. Наступила на него и все. А здесь у нас малина одичала. Она на дикую стала похожа, мелкая. И хочу я отсюда ее извести. В прошлом году вообще ни одной ягоды не было. В этом году хоть более-менее так есть. Но ей здесь видно темно и плохо. Вот еще в этом месте у нас сколько хрена. Здесь я, наверное, его оставлю. А в другом месте надо будет, наверное, его выкапывать. Разросся. Что значит погода сырая. Всякой траве хорошо. Вот какое небо опять. Опять тучи идут. Вот этот щавель я на семена оставила. И не знаю, созреет, что не созреет. А когда его срезать, не знаю. Наверное, он еще не поспел. Хочу посеять. У меня что-то щавелю так убавилось сильно. Куда он делся? Это мята. Бутоны набирает. Еще время так мало, а пасмурно. Поэтому ночная свеча уже выстрелила цветочком. Вот это сейчас выстрелит еще. В сумерках они распускаются. Он еще выстрелил один. А этот сейчас развернется. Только долго ждать, наверное, надо. Я пока покажу вот здесь. Вот эти сейчас тоже выстрелят. Два. Но тот быстрее. Они так быстро щелкают, разворачиваются, не успевают снять. А ведь только сейчас отведу, и он развернется. Так же, как и эти вот два. Вот тот быстрее или тот? Было бы потемнее, он бы быстро раскрылся. Вот. Вот-вот-вот. Пошло, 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 пошло. Давай, давай, давай. Ну вот, все, почти открылся. Серединочка. Но это еще не все. Сейчас он сильнее раскроется. Чудо природы.
Надо же как. Это второй цветок. Вот еще цветок распускается прямо на глазах. Чудо природы какое. Вот, шевелится, шевелится тихонечко. Вот все. Все, раскрыл свою серединочку. Ура! Ура! А который первый я показывала, он вот какой уже. Вот уже сколько их расцвело. И сегодня распустится вот этот еще цветочек. Но я уже не буду больше ждать. Привет! Привет! Раскрылся! Привет, привет! Радость моя! Длинный пестик! Это тычинки! Вот ночь он поживет, а как солнышко выйдет, и будет тоже вот такой же. Ну, зато их тут вон сколько много. Вот на пасынке сегодня распустится еще. Ребята, небо еще страшнее и страшнее. Все затягивает тучами. И опять всю ночь будет дождь у нас. Сегодня тоже шел вечер. Вчера вечером начался. Всю ночь шел и полдня днем шел. Вот опять идут тучи. Как же он надоел этот дождь.